сказал что наворачивается слеза наворачивается жизнь ужасна тем что каждый день укорачивается хотелось бы жить особенно когда жизнь неплохая долго счастлива но правда состоит в том что все мы временно на этой земле и ни один человек если он не будет участником восхищения церкви он не останется здесь. Есть легенды, мифы о, о долгожительстве. Вы слышали, что разговор между Путиным и Сизинпинием, весь мир, стал говорить о том, что они говорят о продолжении жизни до 150 лет. Ну и что? Ну проживут 150 лет. И все. И все равно надо умирать. Как бы там ни было. А смерть, эти люди подсознательно, они знают, что она... Это время расплаты за все, что ты делаешь. Мы как-то говорили об этом в прошлый раз. Но сегодня я хотел бы поговорить вот в каком ключе. У нас сегодня хлебовреломление. И в Библии написано, что каждый из тех, кто участвует, он обязан рассуждать о теле Христовом. И если ты не рассуждаешь, то вкушает, ты можешь оказаться в положении заболевшего и написано даже умирают. Странное дело. То, что несет в себе жизнь, то, что должно спасать и спасает, может стать ядом и проклятием для определенной категории людей. Я слышал много об этом разговоров, рассказов, интерпретаций. И позвольте в преддверии вот этих вот этой темы продолжить свое рассуждение и открыть Евангелие от Матфея и прочитать 20 глава Евангелия от Матфея с 1 стиха. Ибо Царство Небесное подобно хозяину дома, который вышел рано по утру нанять работников в виноградник свой. И договорившись с работниками по Динарию на день послал их виноградник свой. Выйдя около третьего часа, он увидел других, стоящих на торжестве, праздно. Им сказал, идите и вы, В виноградник мой. Не страшно, но ну, не будет, так не будет. Я, я прочитаю. <связывая> угу. <связывая> Выйдя около третьего часа, он увидел других, стоящих на торжестве, праздно. И им сказал, идите и вы, виноградник мой. И что следует будет вам, дам вам. Они пошли. Опять выйдя около шестого и девятого часа сделал тоже. Наконец выйдя около одиннадцатого часа, он нашел других стоящих праздно и говорит им, что вы стоите здесь целый день праздно. Они говорят ему, никто нас не нанял. Он говорит им, идите и вы виноградник мой. И что следовать будет? Получите. Когда же наступил вечер, говорит господин Виноградника, управляя управителю своему, позови работников и отдай им плату, начав с последнего до первых. И пришедшие около 11 часа получили по динарию. Пришедшие же первыми думали, что они получат больше, но получили и они по динарию. И получив, стали роптать на хозяина своего. Я много раз читал это место. Оно несправедливое. Я никогда в него особенно не вникал. Мне казалось, что все ясно. Меня коснулось одно место в этом отрывке Священного Писания, которое заставило обратить внимание на очень важный аспект, на очень важную истину для всех, кто сегодня считает себя частью Церкви Иисуса Христа. Ответьте мне на один вопрос. Как начал рассчитываться хозяин? С кого он начал? Вы прослушали? Я прочитал. Я не знаю, о чем вы думаете. Я... А? Ну да. То есть тот, что проработал меньше всего, получил раньше всех. Это справедливо? Вы знаете, люди работали с 6 утра. И я думаю, что проработавши большую часть, им казалось, что их труд очень важен. Я много думал об этом, я себе представлял, я э, представлял, я думал, ну почему людей не брали? Знаете, вот люди, вот когда ты выбираешь работников, ты каких берешь для физического труда с самого начала? Самых крепких, красавцев берешь, потому что они могут больше работы сделать. Мы всегда смотрим, у нас взгляд очень часто бывает очень, ну, в общем-то, ошибочный. Мы иногда думаем, нам, нам так кажется. Хотя, с другой стороны, человек физически крепкий, он может больше сделать. Это нормально. Но хозяин продолжал выходить. И вот если мы говорим о тех, кого позвали последними, вот представьте себе, человека призвали последним. Он приходит, и он начинает, как бы он работал по сравнению с теми, кто работал первым. Ну, вы знаете, тот, кто 6 часов утра работал, я думаю, проработавший 8 или 10 часов, человек способен уставать. Но те, кто пришли последние, я думаю, хозяин был доволен, потому что эти люди пытались максимально себя показать. Я думаю, что есть еще один момент. Когда он их призывал, обратите внимание, на интересный момент, он не назначал им платы. Вы идите, и я дам вам то, что вам полагается. И я думаю, тот, кто шел, он думал, ну, получу хотя бы кусок хлеба. Ну, сегодня уже не даром пробуду, ну, хоть покормят чуть-чуть. Ну что назначено? Все они проработали 10 часов, а меня на час вызывают. Если так, то э, есть такая, знаете, система оплаты почасовая. Они-то по динарию получат. Я получу одну десятую, какую-то маленькую копейку. И слава богу, возможно, хотя бы хоть что-то, чтобы зря день не прошел. Они ни на что не рассчитывали. И я себе думал, я в церкви больше 30 лет. Я думал о том, что я помню время, когда я пришел в церковь. И знаете, были люди, я зашел в комнату, у нас было около 30 братьев, которые только проповедовали. И это были служители, там, тогда епископов еще не были, они появились позже, что-то так обнаружили, что есть епископа в писании такое красивое слово. Писание, епископ и пресвитер, это одно и то же слово, сказанное разными языками. Пришел. Да, бишоп и, да, и пресвитерус, это одно и то же слово. Одно по-гречески, другое по-еврейски. И, ну, так принято было со временем. Раньше были, если вы обратите внимание, были пресвитера, диакона и были апостолы. А епископов что-то забыли позвать на первое собор, я не знаю, чего. Это потом уже появилось. И вот я помню хорошо, бы сидели эти люди, уважаемые, И каждый из них, он очень сильно ценил свою точку зрения, свои интерпретации библейские. Одни, многие из них прошли тяжелое время, испытания, гонения. Я не знаю, что такое ну, попасть в тюрьму за проповедь Евангелия. Я, я в тюрьму уже ходил проповедовать Евангелие. А за проповедь братья рассказывали страшные истории, когда э, людей просто убивали физически за то, что они э, исповедовали Иисуса Христа с Господом. В Украине были страшные гонения, в России, в Молдавии и Румынии это были страшнее. Румыны пострадали из всего нашего такого тут э, европейского сообщества, больше всего не был Чаушеску, который так издевался как будто это были враги всего рода человеческого. И тем не менее, уже проходят года. И я встречал этих людей, многих в Америке. И знаете, есть один интересная особенность людей, кто давным-давно в церкви. То, чего я больше всего боюсь, не хотел бы столкнуться с этим. Когда ты становишься подобен отставному генералу, у которого много медалей, и который рассказывает о подвигах, которые когда-то были. Эх, помню, я когда-то это было. Но у Бога он все помнит. Но его важно, актуально, что ты делаешь сейчас. Очень часто мы не проповедуем активные Евангелие людям, потому что мы где-то внутренне знаем, что заслужение надо будет потом... Ну, это не останавливается, просто рассказать людям о Христе. Нам потом придется заниматься этим людьми, помогать им, тянуть их и так далее и тому подобное. Это не легкий труд, надо работать. А к сожалению, большому хочется, ну, приходит время, когда хочется, ты думаешь, что ты имеешь право на отдых. У нас был очень хороший друг Епископ, он сегодня в вечности. Его звали Павел Коцур. Это был первый старший пресвитер Чешской Республики. Пожилой старец. Он помнил восход чешской нации, пробуждение, когда тысячи людей шли к Иисусу Христу, и он помнил закат, когда люди ушли из церкви, вообще ушли. Почему? Я вам скажу. Один из главных моментов, один из главных в момент был вот в чем. Есть слово такое очень ну, такое некрасивое. Слово называется подмена. Или, ну, ну, что-то говорит, мошенничество, подмена, когда подменяют понятия. Очень легко. Вот давайте смотрите, очень простой момент. Написано в Библии всегда радуйтесь. И мы знаем, что сегодня очень популярные церкви, общины, где люди в ней иногда бывают короткие рилсы, сбрасывают, где они прыгают, там, бегают, кричат. Я недавно видел еще уникальную церковь в Америке, где они со змеями играются. Вы может видели, они змеи берут, а у них каждое служение, это испытывается твоя вера, и твое духовное состояние. Каждый из присутствующих, он ищет себе змею, дома ее кормит, а потом на служение берет, и они этими змеями размаскивают, и э, пока эта змея не укусит. Э, одного, а если укусила, это значит, что ты грешник, тебе надо каяться, это явный знак. Того. а там змеи не шуточные там гремучие змеи там змеи, которые от одного укуса человек может умереть и они прыгают эти змеи, я смотрю и думаю змея очень глухая, она не слышит но так как у них там тарабанят барабаны то там я слушать, я, меня оно немножко раздражает я представляю себе, это бедное несчастное животное, существо и вот есть момент, когда люди вот они прыгают, они радуются аллилуйя, все, казалось бы радость, радость с одной стороны но об этой ли радости говорит, а радость это радость это спасение. Та ли радость, которая приходит к тебе в жизнь, когда Христос вошел в твою судьбу и Он начинает менять. Это радость внутренняя, которая, когда человек начинает внутренне светиться. И даже если эта радость остается, когда человек проходит трудности, испытания, переживания, он радуется. Продолжает радоваться. Невзирая ни на что. Нам рассказывали Мишу нашего мокрого, его выгнали с ТЦК. Потому что он радовался. Нет, потому что сестры пели. Я знаю, да. Ну, а он сидел и улыбался. Он говорит, твое лицо, говорит, идиота просто. Иди отсюда и скажи, чтобы они со своими подругами, двое отсюда уходи. А он сидел и улыбался им. Радуется человек. Слава Иисусу Христу. Есть моменты, когда человек говорит вещи, которые кажутся безумием. Апостолу Павлу говорят... Ты, один из правителей говорит, слушай, то, что ты говоришь, это безумие. Ну не могут мертвые встать! Это невозможно! А он говорит, ну как, они все восстанут, всех восстановит Господь. Тех, кто предназначены к спасению. Он восстан... Даже тех, кого съели звери, даже тех, кто был сожжен на кострах, они встанут. Я не знаю, каким образом, это тайна, но у Бога есть записи о каждом человеке, его жизнь, его служение, все полностью. Внутренняя радость, это один из аспектов жизни, всегда радуйтесь. И это если ты во Христе Иисусе, с тобой или в тебе Господь, ты радуешься. Я не всегда радуюсь. Есть вещи, которые меня заставляют бледнеть, они бросают в пот, особенно, знаете, когда какие-то трудности или испытания. Но я часто вспоминаю себя, вспоминаю и говорю, Руслан, надо, надо, несмотря ни на что, тебя могут плюнуть в лицо. Если ты не пережил, когда тебя оскорбляют, и хочется что, когда тебе сделали, оскорбили, что хочется сделать в ответ? Я замечаю, это все, во всех сферах, на работе, на улице, в семье, тебя могут оскорбить. Иногда бывают дети скажут какую-то нехорошую вещь. И я заметил, породская реакция, это реакция какая? Это надо дать в нос сразу же, мгновенно дать ответ. Да, все очень просто. Раз и все. Но когда-то один человек говорил такую вещь интересную. Он говорит, один сделал зло, ты отвечаешь злом, ты удваиваешь зло. Есть моменты, когда люди приходили к пониманию того, что когда ты вне этого, ты человек духовный и возвышенный ты просто повернешься, улыбнешься и уйдешь. Ну, может быть, скажешь какое-то доброе слово в обличении. К сожалению, большому не всегда нам хватает добрых слов друг другу сказать, особенно. Но тем не менее. В Писании говорится о характере Христа. Человек, который ну, должен, по идее, в Писании так написано, должен иметь определенную характеристику. так люди пришедшие работать для Господа. Я... От, ушел немножко от темы, я вернусь, еще пару слов скажу, очень важных. Вы смотрите, как интересно. Бог оценивает любой твой труд. Даже если он небольшой. Даже если он не, не мал. Но ты подумал о нем. Ты не безразличен к этому винограднику. Ты пришел и ты работаешь интенсивно. Что я могу сделать? Господи, вот я. Помните Писание? Пошли меня. Откуда ты знаешь, куда он тебя пошлет? Ты можешь оказаться там, где тебе бы не хотелось. У нас такое время, христиане наши, особенно наши, они говорят, мы идем, едем в Америку, проповедуя Слово Божие. Куда? Там 500 тысяч церквей. Около полмиллиона церквей. Куда ты едешь туда проповедовать? Не ври себе и Богу. Ты едешь пожить неплохо. Потому что там социальные пособия до Трампа были неплохие. Трамп сейчас исправляет это все. Если ты едешь, почему не в Африку? Ну в Африке у нас есть миссии, которые посылают, и они ищут миссионеров в Африку. Где туалета нету, где непонятные пауки могут заползти тебя в ухо, в рот, в нос, когда попало. Чего ты туда не едешь? В Азию, где люди живут на 5 долларов в месяц. Я недавно смотрел программы, говорят, скажите, на какую сумму вы живете здесь? Это я не помню, там Непал, Катманду, я не знаю. Они, они говорят, ну, 100 долларов нам хватает на все, полностью. Я думаю, ты что, у нас пенсионеры могут все переезжать туда, спокойно ехать и жить. Без бедно. Но правда в том заключается, что это только одна сторона жизни. Другая заключается в другом, в том, что там полгода дождь, там очень беднота. Там, если ты едешь туда проповедовать Евангелие, тебе придется выучить язык. Тебе придется ходить по этим дорогам, которые, которые не знают, что такое асфальт. И жертвовать, возможно, своей жизнью. Есть известная история, известнейшая. Э, в, э, есть такая болезнь. Когда это был целый орден госпитальеров. Это были люди, которые болели лепрой. Это прокаженные. У прокаженных есть одна особенность. На определенной стадии болезни эти люди не чувствуют боли. И рыцари, э, эти госпитальеры, они не одевали на себя, многие не одевали на себя э, доспехи, потому что удар стрелы, копья или меча не приносил им боли, не болело, потому что нервные окончания уже не работали. И они, э, это было самое, для салахаддинов в свое время, это была самая страшная группа людей, самые страшные, потому что они шли умирать, они не знали, что такое путь назад. И вот эта болезнь, она распространилась по всему лицу Земли. В Индии очень большое количество больных лепр, лепрой. Там целые города, это закрытые города. И вот туда ездили англичане, английские миссионеры, чтобы проповедовать Евангелие. И как они делали? Они бросали за решеточку, бросали туда кусочки хлеба, как собачкам. И Евангельки бросали. И индусы собирали хлеб. Евангелие сжигали, на них варили кушать себя. И все, вот этом заканчивалась евангелизация. Пели песенки снаружи. Вы не слышали эту историю? Есть известная это известнейшая история христианская. И вот пока ведь не появилась одна группа безумной молодежи, которые открыли э, с двери этого лепрозория, они заехали туда жить вместе с этими людьми. Десятки лет туда ездили проповедники и проповедовали с расстояния 10 метров, знаете, по громкоговорителю. Приехали эти молодые люди, открылись двери, они туда заехали, и они там остались жить вместе с ними. И через несколько лет, один за другим, они стали заболевать этой лепрой. И вы знаете, люди обратились ко Христу, через жертву этих молодых людей. И рассказывают, что э, там тысячи людей покаялись. Практически все, если позори, обратился к Иисусу Христу только потому, что три человека, они в свою жизнь, они полностью посвятили Христу. Мы сегодня говорим о страданиях Иисуса Христа, о его смерти. И казалось бы, это где-то там, далеко, это Он. Пострадал, и меня это особенно возможно не касается. Но правда заключается в том, что мы с вами, эти работники на винограды, на, на, на винограднике. И иногда, возможно, ты немногое можешь делать, но ты делаешь то, что ты можешь делать. Более того, ты думаешь об этом. Ты не, тебе не безразлична, церковь, люди, ты молишься. Не можешь, можешь были ты какие-то маленькие жертвы, все, что от тебя зависит, ты делаешь во имя Иисуса Христа. Они пришли последние. Я думаю, что они ни на что не рассчитывали. Господи, хотя бы так посмотри на меня. Больше ничего, хозяин, кусочек хлеба, караюгу хлеба. А Господь говорит, нет, у меня все получают достойную плату. Я вижу твое сердце. Я знаю, что сегодня является препятствием для твоего полноценного служения, жертвы. Я знаю, те, кто давно трудится, пусть Бог благословит. Благослови Господь до да старых тружеников на ниве Божьей. Иногда опускаются руки, иногда бывает тяжело. Я знаю, когда ты встречаешь махровую неблагодарность с точки зрения людей, ты вкладываешь, а люди могут плевать тебе в лицо. На все доброе, что ты делал, такое бывает. Но это не значит, что, знаете, это, я понял давно, это еще большее блаженство, потому что это то, за что ты получаешь чистую награду. Помните, да, что Христос говорит? Если у вас, если вас все вот вы сделали, тебе раз отдали, раз отдали, раз отдали, тебе воздают. Какая награда в том? Ты уже получил ее на земле. Мы любим своих детей. Это прекрасно, это естественно, это слава Богу. Христос говорит, это нормально. Если ты любящий, люби, любите любящих вас, то это нормально. А если вдруг так получается, что вы видите природу людей не любящих и способность не сходить, написано любить, я не знаю, это очень тяжелый урок, поверьте, любить, когда как Христос его прибывает, как Христос, он говорит, прости им, Господи, они не ведают, что они делают. Я бы не знаю, мне бы хотелось, чтобы молния с неба шарахнула туда и вот по этим людям, которые боль боль приносят и страдания, бах и все. Но молния не ударила, а любовь Божья странное дело. Наш характер, мы порой вот эта часть нашего естества, которая так тяжело спасти, ну хотелось бы. Я знаю, многие перед смертью тяжелейшим образом страдают. Я как служитель сталкивался в старой особенно церкви. Я видел людей, они годами умереть не могут. Потому что грехи настолько, знаете, от человека накопленные. И Бог это снимает понемножку. Ты приходишь, человек начинает признаваться, каяться. В грехах, которые когда-то были, которые когда-то делал. Сознательно, несознательно. вспоминают вспоминает такие вещи, о которых, знаете, иногда бывает стыдно говорить. Но на самом деле э, я понимаю, что происходит. Бог готовит душу. Мы здесь странники и пришельцы. Нам нужно это четко понимать. Мы странники и пришельцы, все пройдет здесь зимняя жизнь, эти заботы, все, все останется, э, скажем так, прахом. Я каждый раз думаю: вот меня родители прожили. До, до меня до них была бабушка с дедушкой, я помню хорошо э, многих из них. И после них ничего практически не осталось. Воспоминания такие, только некоторые вещи. Добрая память, я плохого пытаюсь не оставлять в своем сознании. Но я понимаю, и я к себе сижу и думаю, надо там памятничек поставить. Ну так, как бы как сын, э, родители просили, они оставили ресурс для этого. Думаю, я, а, сейчас война, пока мы решим этот вопрос, может быть, попозже решили решить. Но дело не в этом. Мы уйдем с этой земли. И самое интересное, здесь написано такие слова, э, что те, кто работали больше всего они начали роптать. Это отдельная тема. Отдельная тема людей, кто считает, это вторая часть, это проповедь, знаете о ком? Вторая часть, продолжение этой темы. О ком? Это проповедь о блудном сыне. Потому что мы иногда видим блудного сына и отца. Но главной темой этого места священного писания является не блудный сын и не отец. По моему глубокому убеждению, главным героем этой притчи является сын старший, который, придя с поля, увидевши своего брата спасенным, возрадовался, плевался и недовольно даже не хотел туда идти. Как же так? Он негодный человек. Почему он заслуживает спасения и, и, и прощения? А как же, а я, я же чисто жил, как же так? Это настолько похоже. Вот эти места Священного Писания, они соответствуют один другому. Послушайте, друзья, те, кто давно в Боге, они счастливы тем, что грех не касался или не касается их жизни. Это безобразная, разрушительная сила греха. Бог избавил. И мое желание служить Ему, это естественное желание благодарного сердца. Мы должны быть благодарные люди. У нас это свойство. Вы знаете, я скажу, это свойство божественного естества. Бог благодарный. Он никогда не остается в долгу. И заканчивая, я хочу сказать, друзья, это очень важно. Сегодня день, когда мы вспоминаем. Я вспоминал, сегодня подходил к 13 главе Евангелия от Иоанна говорится о служении, служении Богу, церкви и друг другу. Это важный момент. То, что церковь городская, она не сильно это чувствует, потому что ну, у нас, знаете, сельские селяне, они собрались вместе, они все время у них, а мы разводены по всему городу, тем более братьям перемещаться сейчас очень опасно по городу. Всем абсолютно, всем абсолютно, даже тем, кто имеет броню какую-то, потому что в этой стране у нас броненосцев не так много. Но тем не менее, я хотел бы, знаете, чтобы мы, заканчивая, помнили, у нас есть, если мы во Христе, если мы Церковь Божья, если мы святые люди, у нас есть взаимо, взаимная ответственность. Друг в отношении друга, в отношении служения, в отношении церкви, в отношении Бога. Все это очень важно. Потому что если в церкви чего-то нету, а у тебя оно есть, у меня возникает вопрос, нормальная ли эта ситуация. Это, ну, так я себе, знаете, я очень давно себе думаю, да, я, у меня есть крыша над головой, я давно молюсь, прилагаю, поверьте, огромное усилие, чтобы, а я верю, что придет это время, мы записываем, когда церковь будет иметь крышу над головой свою, Бог обязательно откроет эту возможность. Я верю, что это помещение уже есть. Просто придет время, когда Господь даст возможность нам, скажем так, выйти, войти в новое, в суть нового служения. Пусть Господь благословит. Давайте встанем с вами для молитвы. Мы готовимся к омовению и но, и это служение, которое, о котором сказал Христос. Пусть Бог благословит, чтобы каждый из